Итак, галактика Млечный Путь, рукав Ориона, Солнечная система, планета Земля. Все верно? Довольно экзотический выбор, я вам скажу. Немногие решаются на это направление. Знаете, все больше предпочитают понежиться в климате помягче, где нет боли, разочарования, утраты, страха смерти. Смерти? О, это очень занимательная штука, расскажу о ней чуть позже. Правда, те, кто побывал на Земле, возвращаются туда еще и еще. Есть что-то особенное в этом месте. Но прежде чем вы туда отправитесь, я должен обсудить с вами некоторые детали. Я понимаю, что вы как обеспеченный клиент, другой бы просто не мог позволить себе наши услуги, уже побывали во многих уголках этой вселенной и знакомы с особенностями инкарнационного туризма. Но здесь все немножечко иначе. Во-первых, вы родитесь в случайном месте, со случайным стартовым набором. Таковы правила. Здесь мы не можем предоставлять опцию выбора, иначе теряется вся суть приключения. Ну, вы понимаете. Однако должен проинформировать о том, что вас может ожидать. Земные локации, как вы видите, подразделяются на 4 категории: Easy, Normal, Hard и Россия. Продолжительность путешествия составляет около 80 земных лет, что приблизительно равняется времени полета со скоростью света, например, от звезды Регул до той самой Солнечной системы. Идеально для таких занятых клиентов, как вы. Въезд и практически сразу выезд. Правда, путешествие может закончиться еще раньше. В общем, попробуйте не умереть. Хотя бы в самом начале. Ну, как вам объяснить? Если состояние вашего земного организма станет несовместимо с условиями углеродной формы жизни, ваша путевка считается досрочно аннулированной. Поэтому постарайтесь не курить и не переедать. Да, многое из того, что вы сейчас услышите, будет звучать как бессмыслица. Но когда вы окажетесь на Земле, все это обретет для вас ясность. Правда, вы не вспомните нашу беседу. Одно из условий приключений, как вы знаете, блокировка доступа к вашему текущему опыту и воспоминаниям, но в нужный момент самое главное все равно может прорваться на поверхность. А поэтому на всякий случай слушайте. Первые земные годы вам дадут время свыкнуться с местными законами физики и нормами поведения. Скорее всего, о вас будет кто-то заботиться и терпеливо ждать, пока вы выйдете из бессознанки, перестанете надувать пузыри и слюней и сможете самостоятельно выбраться в мир. Притом, эти люди будут помогать вам просто так, ничего не требуя взамен, просто потому, что вы — это вы. Да, представляете, какой сервис? Но наша компания здесь ни при чем, просто там так заведено. Могу представить, как вы будете благодарны этим людям, но не смущайтесь, вы еще не раз успеете сказать им спасибо. Ведь так? Понимаю, прекрасно понимаю, что вам уже не терпится увидеть все своими глазами, но позвольте дать несколько рекомендаций. Мы искренне хотим, чтобы этот отпуск стал для вас незабываемым, а поэтому вот несколько вещей, которые вы просто обязаны испытать, если уж вам довелось оказаться на Земле. Так сказать, все то, чем славится это место. Поцеловаться. В некоторых культурах так принято выражать высокую степень симпатии к другому человеку. Когда с вами это произойдет впервые, вас словно прошибет электрическим разрядом с головы до пят. Да, сначала может получиться немного неловко, особенно если столкнуться с зубами, но это не важно. Еще некоторое время ноги будут ватными, а голова звеняще пустая. Не пугайтесь, это совсем не опасно, только если самую малость. Чихнуть. Рано или поздно это случится само по себе. Для достижения этого переживания прикладывать особых стараний не придется. В отличие, например, от того же секса, о котором мы еще поговорим. Такой приятный бонус по умолчанию. Вам точно понравится. А еще в некоторых культурах вам при этом будут желать здоровья. Ну, то есть не умереть раньше времени. Вдвойне приятно, правда? Заночевать с друзьями в палатке на берегу моря или реки. Вам будет постоянно казаться, что вот это можно взять и организовать в любое время. Но поверьте, чем дольше вы будете пребывать на Земле, тем неосуществимее будут становиться большие или маленькие безумства, которые вы загадывали для себя. И вы поймете, что закон Хаббла работает не только для гигантских астрономических объектов, но представляете, и для некоторых сравнительно малых и земных. Например, друзей. Какая-то неизвестная сила будет растаскивать вас друг от друга, и с каждым годом скорость вашего взаимного отдаления будет становиться все быстрее и быстрее, пока вы окончательно не потеряете друг друга из вида. Впервые после холодного времени года разуться и пройтись босиком. Заняться сексом. На Земле вы найдете множество суррогатов этого явления, от случайных связей до его покупки. Но ни один из них не сравнится с тем, что вы испытаете, занимаясь этим человеком, которого любите. Не спрашивайте, что это значит, это можно объяснить только телепатически.
А телепатия, как вы знаете, у нас запрещена законом. Но я попробую подобрать символы. Когда эмоциональное перетекает в физическое, а физическое обратно в эмоциональное, и тогда на короткое мгновение блокировка отключается. И вы вспоминаете, вернее ощущаете, что вот-вот сейчас секунда, и вы вспомните, кто вы и как здесь оказались, и все земное, что тяготило и пугало вас, больше не способно навредить вам. А Вселенная перестает быть чем-то внешним и враждебным по отношению к маленькому и уязвимому вам. Еще бы, ведь она глядит из двух зрачков напротив. Открыть книгу, с первых страниц ощутить, что автор каким-то мистическим образом уже тогда знал, что однажды она попадет именно к вам, и провалиться в нее, как в червоточину, распахнутую в ткани пространства-времени, а вынырнув обратно, не узнать мир вокруг себя. Подружиться с представителем другого вида, с эдаким лохматым засранцем, кормить его и мыть ему лапки после прогулки, разговаривать с ним, пока тот усиленно делает вид, что понимает вас. Лучше всего, если вы найдете такого на улице или в приюте, ведь даже по вселенским меркам, что может быть важнее, чем стать кому-то нужным. Хотя бы раз, пока там что-то от вас зависит, встретить существо, которому повезло меньше вашего, и все, что для него припас мир, лишь недолгая череда страданий, и сделать его счастливым. Испытать удовлетворение от хорошо выполненной работы. Эволюция устроила людей таким причудливым образом, что для ощущения благополучия им предварительно нужно хорошенько напрячься, сделать усилия над собой, сорвать спелый банан, совершить прорыв в области молекулярной биологии или побить рекорд в прыжках с трамплина. И тогда организм побалует их химическими веществами вознаграждения и мотивации, что выльется в субъективное ощущение счастья. Странно, но за тысячи лет истории многие люди этого так и не поняли и продолжают верить, что по-настоящему счастлив только тот, кто апатично расположился на диване или на песчаной отмеле, и мечтают как можно скорее переделать все дела, чтобы остаток жизни провести в сладостном забытии. На этом пути они ищут счастье, но находят только разочарование и тревогу. О, бедные лысые обезьяны! Научиться играть на музыкальном инструменте. Музыка сама по себе один из видов волшебства, доступных на Земле. А если вы уж сами овладеете этим волшебством, ну хотя бы отчасти, то, как вам объяснить, это как телепатия, но только легальная. Неважно, на каких языках говорите вы, ваш адресат, и насколько неуловимую мысль хотите передать. Заключите свое послание в музыкальную форму и не сомневайтесь, сквозь любое время и пространство ваш сигнал будет получен. Осмотреть всю Землю. Что может быть глупее, чем отправиться в отпуск и просидеть все отведенное время в отеле? Ой, я хотел сказать, в одном городе. Видеть одни и те же стены и крыши, бродить одними и теми же улицами и переулками, и никогда не видеть полярного сияния, не дышать таежной хвоей, не сплавляться в каноэ мимо тропических зарослей, не увидеть рассвета в пустыне, заката у океана, не сравнить тайных узоров северного и южного небес собственными глазами, а не через объектив телефона или фильтр Инстаграма. Ваша путевка приходится на начало 3-го тысячелетия по местному времяисчислению. Поэтому, чтобы выйти наружу, вам еще не понадобится ни противогаз, ни счетчик Гейгера. Тем, кто будет после вас, повезет меньше. Осенью при первых заморозках наступить на корочку льда. Потеряться и найтись. Хорошенько оторваться. И хотя бы однажды осознать, что ты живой. Что уже, по крайней мере, в этом ты оказался бесконечно удачливее тех, кто никогда не доживет до твоего возраста. Или даже не родится, потому что не сможет позволить себе эту путевку, не вытянет счастливый билет, который достался тебе, о межзвездный скиталец. И ты здесь, мыслишь, чувствуешь, осознаешь, и все поправимо, разрешимо, все возможно, пока ты здесь. А побывав тут однажды, ты уже не сможешь разлюбить это место, ты привяжешься к нему, как к родному дому, маленькому голубому пятнышку. 3-й из 8 планет Солнечной системы, что находится в рукаве Ориона, между рукавами Персея и Стрельца, в галактике под названием Млечный Путь. Только не Россия, Бля.